Всем здорово, в одном из своих недавних видео я говорил, что делать, если ваш Xbox 360 сильно шумит, но в том ролике в целом речь шла немного о другом, а отдельный ролик по поводу шума я решил записать, потому что это до сих пор актуальная проблема, поскольку Xbox 360 все еще пользуется спросом, и многие после покупки задаются вопросом, а какого хера она так шумит. Тем более в конце 2018 года я и сам купил Xbox версии FAT и столкнулся с этой проблемой. Решение проблемы я в первую очередь начал искать на YouTube и ничего не нашел, и до сих пор на YouTube нет видосов на эту тему. Так что лайк авансом с тех, кто нашел это видео через поиск. Ну а теперь по порядку. Весь этот шум, а иногда даже гул, приходится именно на привод консоли. Исходя из этого, речь пойдет о непрошитых консолях и о консолях с прошивкой LT. А если у вас прошивка FreeBoot и вы играете с флешки, или же консоль не взломана и покупаете игры в цифре, то не думаю, что для вас эта проблема актуальна, ведь, как я и сказал, шумит на боксе именно привод. Особенно если консоль версии FAT, она самая шумная, слимка и ешка более тихие. В общем, если вы играете с дисков и вас напрягает шум, то решение простое и, более того, даже полезное для самой консоли. А решается эта проблема путем установки игры на жесткий диск. Если консоль без жесткого диска или же объем его слишком мал, то устанавливаем игры на простую USB флешку объемом не менее 16 ГБ, предварительно отформатировав флешку. Отформатировать ее можно и на самой консоли. Если консоль не прошита и играете с лицензионных дисков, то для вас, в общем-то, все просто. Установил игру и играешь себе комфортно, без шума. А если у вас консоль с прошивкой LT, то есть один нюанс. Некоторые игры невозможно установить, это в том случае, если на Xbox прошивка LT 3.0. Дело в том, что для данной прошивки есть два формата игр. Это XGD2, то есть игры, объем которых составляет 7 ГБ, и XGD3, это игры объемом 8 с небольшим гигабайт. И вот именно некоторые игры формата XGD3 не устанавливаются вообще, и тут уже ничего не поделаешь, придется смириться и играть как есть. Теперь объясню, в чем полезность всего этого и почему желательно устанавливать игры, даже если шум вас особо не напрягает. Все просто, консоль прослужит дольше, ведь после установки игры привод почти не нагружается. И, кстати, если вы вдруг подумали, что установив игру с диска на консоль, вы сможете играть в нее без диска, то, к сожалению, вы ошибаетесь, диск все равно необходим. На этом, в принципе, все. Вот такое вот простое решение проблемы. Видос был записан в основном для тех, кто только что купил себе Xbox 360 и пока не особо шарит, что к чему. Если вы из тех, кто ставьте лайк, подписывайтесь на канал, смотрите и другие мои ролики. Самое главное, подписывайтесь на канал, мне до 1000 подписчиков осталось совсем чуть-чуть. Подписались все нахуй на этот сайт!